Мария Петровых. Дочь. Все просто в программке не понимали, кто такая дочь Петровых. Когда на небо синее, глаза поднять не в мочь, в ответ тебе уныние, возникнет слово «дочь». О чудо светлолицая, чей светел и высок, с какой сравнится птицу твой легкий голосок? Клянусь, необозримое блаженство впереди, когда ты спишь, любимая, прильнув к моей груди. Тебя держать, бесценное, так сладостно в руках, не комната, вселенная. Плыву на облаках, и сердце непомерное колышется во мне, и мир со всею скверною остался где-то вне. Но и ничего не сказано. Я не умела жить, но ты вдвойне обязана, и ты должна свершить. Быть может, мне заранее, от самых первых дней, дано одно призвание — быть матерью твоей. В тиши блаженства нашего, кляну себя, не сглазь. Мне счастье сгинуть заживо и знать, что ты сбылась. Дочь, выходи.